нагрузки повсюду. Я в тех местах едва ли буду. Мне жизнь отмерили одну. Как я хотел бы, час или два, побыть в избе мне незнакомой, где дверь увенчана подковой, где не подслащены слова. Спроси, давно ли в районе сухо, как сыновья, отец-то жив, и деревенскую краюху разрезать к сердцу приложить. Еще такое графическое. Ну, она говорит, да, я же слов, конечно. А то будет конфликт семейный, потом, так сказать, все. Потерпят нас. Да. Еще такое стихотворение. Черно-белое. В моем краю гречихой белой пахнет. Там черной пашни россыпи зерна, там выгорают до бела рубахи, а лица загорают до черна. В моем краю чернят вишни губы, белы березы на краю села, там у людей улыбки белозубы, там черный хлеб, а соль белым бела. В моем краю на потемневших елях белеет снег, нетронутый, густой. Мне этот край дороже в черно-белом своей простой и строгой красотой. И еще Бог Троицу любит. Было солнце яркое такое, на него смотрел из-под руки. Проходил я тропкой полевою, а в полях синели васильки. Сорняки, а будто не мешали, как мешает въедливый пырей, синие узоры украшали дорогое золото полей. Где поля? Крестьянская, в опале, торгаши не сеют, только жнут. Рожь свели, и васильки пропали, друг без друга, видно, не живут.